Теперь вы меняетесь местами. В центр становится леди, присаживается, а наш джентльмен должен сделать из прекрасного создания прекрасное создание в статуе. Итак. Павлик, расскажи, пожалуйста, что это за статуя и историю про эту статую. Эта статуя, по-моему, она очень любит, ну, очень любит так стоять с раскрытыми руками, как бабочка. Девочка, которая любит стоять, как бабочка. Аплодисменты. Это, по-моему, полет фантазии и просто шедевральное достижение целей. Давай. Вот модель Ира. Так. Молодец, у тебя уже... Так, слушай, тебя уже, может быть, и учить не надо. Может, ты сразу уже пойдешь показывать? Карлина, давай вперед. Молодец, отлично. Павлик. Да. Давай, Павлик. Так, вот так, хорошо. совершенно естественно, что к нам подтягивается все больше и больше и девчонок и ребят, которые хотят попробовать себя в этом низовом словатом, но интересном искусстве прыгания на скакалке. Азартно, весело, забавно, только у нас в студии искусств «Смайл».